Свет луны падал на иву перед домом. Ветер повалил ее на землю, а дорога была усеяна тенями. По всей видимости, утром должен был пойти дождь. Она чувствовала себя неуютно. В конце концов, сегодня был именно такой день. Она посмотрела на засаленный лист бумаги. Сколько раз она его использовала? 1000? Больше? Гораздо больше. Она сложила лист вдвое и положила его рядом с собой. Ей нужно было хорошо выспаться. Даже если бы шел дождь, она бы все равно это сделала. Обычному человеку, прочитавшему это, было бы странно понять, насколько это благоговейно. Это похоже на шутку, иначе это никак не объяснить. На листе была написана дата. 18 сентября 2021 года. Она была написана большими жирными буквами. Далее следовал текст. Он был написан торопливо, как будто рука дрожала. «Вытащите меня. Я не знаю, правильно ли это, но сделай это, пожалуйста. Я тебя очень люблю. Твой сын». Как будто тот, кто писал это, сомневался, стоит ли вообще это писать. Это было видно даже по почерку, его сомнения. И вот настал тот день. Старуха не знала, что делать, копать или не копать, и когда это делать. Она не могла уснуть, все думала. Вскоре она погрузилась в глубокий сон. Ей снился ее сын, дождь, яма, грязь. Она проснулась от удушья. Но в этом был виноват сон. А еще, как ни странно, кот. Он просто лег на шею женщины, испугавшись ветра. А он бушевал всю ночь. Старуха подошла к окну. А сегодня будет отличный день. Она вздохнула, посмотрела на пушистого питомца. Тот сидел на окне и умывал мордочку. «Мы не можем ждать», — решила она. «Надо идти к ее сыну». Она не стала завтракать, оделась и поспешила к двери. Она не покормила кота. Она должна была вернуться и дать ему что-нибудь поесть. Лопата была с ней, она привезла ее с дачи. Она держала ее в руках, пока ехала. Нежно, как ребенка, прижимала к себе. Люди смотрели на нее косо. Это было странное зрелище, старая хозяйка. Утром на кладбище стояла тишина. Женщина подкралась к домику сторожа. Она заглянула в окно, тишина, слава богу, сторож спал. «Пусть спит», — подумала она. Ей не хотелось объясняться с ним. Она подошла к лежащему сыну и остолбенела. Над ним лежала жирная, свежая земля. Татьяна, так звали нашу героиню, бросила сумку на землю и принялась деловито копать. Что она хотела там найти, Татьяна не знала. Ни одной мысли. За год до этих событий, в сентябре того года, по шоссе мчалась машина. Старенькая, но качественная. Алексей арендовал ее всего на сутки. Он выполнял работу, и вот она, новая жизнь. В машине лежал саркофаг с православным крестом, а рядом документы человека, в которых было написано, что его больше не существует. Алексей провожал себя в последний путь. Пусть все думают, что его больше нет. Так и должно быть. Он ехал к бабушке в деревню. Леша был следователем, молодым, но умным. Но он не мог подумать, что преступников надо не ловить, а защищать. Он не хотел этого делать. Все началось с громкого дела, пострадала молодая девушка. Делом занимался Алексей. Все думали, что дело зависнет, но этого не произошло. Леша взял за жабры крупного бизнесмена. Почему дело застопорилось, стало очевидно. И Леша тоже понял, что ему будут мстить. Слишком много он узнал. Алексей решил избавиться от себя, разыграть своеобразный спектакль. О своем деле парень молчал, никому не доверял. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.